Всем привет! В последних проектах, которые мы показывали в своем Инстаграм, часто используются камины в зонах кухни-гостиной. Это очень классное решение, которое создает уют, добавляет тепла, помогает расслабиться после тяжелого дня. Но мы получили очень много комментариев о том, что такое решение не подходит для семей, где есть дети. И мы бы хотели на это ответить. Естественно, если вы предусматриваете в проекте камин, то с ребенком необходимо провести беседу знакомства, объяснить ему, что это такое и какие последствия могут быть, если он будет лезть туда своими ручками, ножками и так далее. Конечно же, не стоит оставлять маленького ребенка без присмотра рядом с огнем. И в-третьих, уже получается, сейчас на рынке представлено достаточно много каминов, в которых встроена блокировка и защита от детей.